Ваш костер – это место преступления, где вы добровольно выбрасываете до 80% доступной энергии в пустоту. Пока вы подбрасываете ветки в огонь, пытаясь согреться, физика над вами смеется. Вы тратите калории на сбор дров, тратите время на розжиг, а взамен получаете лишь тонкую струю радиационного тепла, в то время как конвекционные потоки уносят основной массив энергии в стратосферу. В индустрии выживания вам пытаются продать куртки за $500 и космические технологии обогрева, но реальность такова. Вы уже являетесь владельцем самого совершенного обогревателя во Вселенной. Ваше тело – это биологический реактор мощностью в 100 Вт. Прямо сейчас, пока вы смотрите это видео, ваши митохондрии сжигают глюкозу, поддерживая стабильные 36,6 градуса Цельсия. Этого достаточно, чтобы вскипятить литр ледяной воды за час, если бы мы могли направить всю эту энергию в нужное русло. Проблема не в том, как сделать тепло. Проблема в том, что холод – это профессиональный вор, который грабит вас 3 изощренными способами. Первый – это кондукция. Прямая передача кинетической энергии от быстрых молекул вашего тела к медленным молекулам окружающей среды. Если вы сели на поваленное бревно или, упаси бог, на мерзлую землю, вы превращаетесь в гигантский радиатор для планеты. Земля – это бесконечный тепловой сток. Она выпьет вашу жизнь быстрее, чем вы успеете осознать опасность. Второй способ – конвекция. Это когда слой воздуха, который вы с таким трудом нагрели своей кожей, срывается ветром. Физика здесь неумолима. Движущийся газ увеличивает скорость теплообмена в геометрической прогрессии. И третий – радиация. Ваше тело постоянно излучает электромагнитные волны в инфракрасном диапазоне. Вы светитесь в темноте для законов термодинамики, и эта энергия просто улетает в космос. Маркетологи аутдор-брендов хотят, чтобы вы верили в магию мембран, но они забывают упомянуть главное. Тепло обеспечивает не ткань, а воздух, который она удерживает. Воздух – один из лучших изоляторов на планете с теплопроводностью всего около 0,24 Ватта на метр Кельвин. Но он работает только тогда, когда он неподвижен. Как только воздух начинает двигаться, он становится вашим врагом. Прежде чем мы разберем, как превратить обычный мусор в высокотехнологичную броню, время для инженерной проверки вашего IQ. Квиз. Почему в условиях экстремального холода хлопок убивает, и какая физическая величина здесь играет ключевую роль? А. Хлопок имеет слишком высокую плотность волокон. Б. Высокая гигроскопичность и теплопроводность воды, которая в 25 раз выше, чем у воздуха. С. Хлопок вступает в химическую реакцию с потом, охлаждая кожу. Д. Низкая эластичность волокон не позволяет удерживать статический воздух. У вас есть 10 секунд. Подумайте о молекулярных связях. Правильный ответ – Б. Вода – это скоростная трасса для тепла. Как только ваш хлопковый свитшот намокает от пота или внешней влаги, он перестает быть изолятором и становится проводником. Теплопроводность воды в 25 раз выше, чем у сухого воздуха. Вы буквально надеваете на себя водяную рубашку охлаждения, как на двигателе внутреннего сгорания. Только ваша цель не охладиться, а выжить. Забудьте про модные слои из каталогов. Нам нужна система, база, изоляция, оболочка, реализованная через призму чистой физики и подручных средств. Ваша база – это отвод влаги. Если у вас нет термобелья из мериносовой шерсти за $150, используйте синтетику. Главное – капиллярный эффект. Нам нужно убрать воду от кожи. Второй слой – это то, где происходит магия изоляции. Индустрия предлагает вам пух или флис. Физика предлагает вам газеты, сухие листья или поролон из старого сидения автомобиля. Смысл второго слоя – создать структуру из множества мелких ячеек мертвого воздуха. Если вы набьете свою куртку скомканными газетами, вы создадите лабиринт для молекул воздуха. Чтобы тепло покинуло ваше тело, молекуле придется совершить миллиарды столкновений внутри этого бумажного хаоса. Это и есть принцип
принцип работы дорогих утеплителей типа Thinsulate. Только ваша газетная версия стоит ровно 0. Скомканная бумага создает объем, а объем – это дистанция между вашим ядром и ледяной бесконечностью. Наконец, оболочка. Ее задача – остановить конвекцию. Принцип Бернулли и турбулентные потоки не должны касаться вашего изоляционного слоя. Обычный мусорный пакет или старый полиэтиленовый плащ работают здесь не хуже, чем Gore-Tex. Да, они не дышат, но в ситуации выживания ваша приоритетная задача – создать замкнутую термодинамическую систему. Вы превращаете свою одежду в термос. Но помните, даже самая лучшая куртка не спасет, если вы теряете энергию через голову. Миф о том, что через голову уходит 90% тепла – это ошибка интерпретации военных экспериментов 50-х годов, но доля правды в нем есть. Голова и шея имеют огромную плотность кровеносных сосудов, которые не сужаются так сильно, как сосуды в конечностях при переохлаждении. Это ваш главный радиатор. Если вы не защитите его, ваш мозг, потребляющий 20% всей энергии тела, начнет глючить. Наступит стадия парадоксального раздевания, когда из-за нарушения работы гипоталамуса вам покажется, что вам жарко, и вы сами снимете свою защиту за 5 минут до конца. Физика не прощает ошибок, но она дает инструменты тем, кто умеет ими пользоваться. Вы зашли в лес, температура падает, а ваш пульс учащается. Обычный человек в этот момент совершает свою главную ошибку. Он начинает строить огромный шалаш, в котором можно стоять в полный рост. С точки зрения термодинамики, это эквивалентно попытке обогреть стадион одной свечой. В индустрии выживания вам предлагают сверхлегкие палатки из нейлона за сотни долларов. Но вот вам горькая правда. Нейлон имеет практически нулевой коэффициент теплового сопротивления. Палата защищает от ветра и дождя, но она никак не мешает вашему теплу улетать в атмосферу. Настоящее спасение – это не архитектурные излишества, а создание биотермоса. Мы переходим к самому эффективному убежищу в истории человечества, которое не требует инструментов – Debris Hut или мусорная хижина. Физический фундамент здесь прост. Чем меньше объем воздуха, который вашему телу нужно нагреть, тем быстрее вы достигнете теплового равновесия. Ваше тело выделяет около от 350 до 400 килоджоулей энергии в час в состоянии покоя. Если вы находитесь в огромной палатке, это тепло рассеивается. Если вы находитесь в коконе из органического мусора, это тепло аккумулируется. Строительство начинается с коньковой балки, длинной крепкой ветки, которую вы опираете на пень или развилку дерева на уровне своего пояса. Это ваш позвоночник. Затем вы прислоняете к нему более мелкие ветки – ребра. Угол наклона должен быть таким, чтобы вода стекала, не проникая внутрь. Но это только скелет. Настоящая работа физики начинается на этапе набивки. Здесь в игру вступает понятие R-value – сопротивление теплопередачи. У кирпичной стены оно одно, у минеральной ваты – другое. У сухих листьев и лесного опада R-value на удивление высокое из-за огромного количества микроскопических воздушных карманов. Вам нужно создать слой изоляции толщиной минимум 60 см. Это не крыша, это именно тепловой барьер. Чем хаотичнее навалены листья, тем лучше. Турбулентность внутри слоя будет минимальной, а статический воздух станет вашей защитой. Ошибка новичка – оставить дыры. Каждая щель в вашей хижине – это тепловой мост, через который конвекция высосет все ваше накопленное тепло за считанные минуты. Но прежде чем мы заберемся внутрь, давайте проверим, насколько хорошо вы понимаете врага, с которым боретесь. Квиз. Вы находитесь в лесу при температуре минус 10 градусов Цельсия. Перед вами 4 варианта того, что подложить под себя, чтобы не умереть от переохлаждения через кондукцию, теплопередачу в землю. Какой из этих материалов обладает лучшими изоляционными свойствами на единицу толщины? А. Сухие сосновые ветки с иголками. Б. Слой сухого мха, сфагнума. С. Скомканная упаковочная крафт-бумага, найденная на свалке. Д. Автомобильный коврик из резины. У вас есть 10 секунд. Вспомните про мертвый воздух и пористость.
Правильный ответ – Б. Сухой мох имеет уникальную пористую структуру, которая удерживает воздух эффективнее, чем ветки или резина. Сфагнум – это природный пенопласт. Даже бумага уступает ему в объеме удерживаемого газа на сантиметр толщины. Если вы ляжете на землю, она вытянет тепло из ваших внутренних органов через ребра и таз за 30 минут. Это называется тепловым шоком. Поэтому пол вашей хижины должен быть набит мхом или листьями минимум на 30 сантиметров. Вы буквально должны утонуть в этом мусоре. Забираясь внутрь такой хижины, вы почувствуете специфический запах – запах разложения органики. И здесь скрыта еще одна хитрая инженерная деталь. Гниение – это экзотермический процесс. Бактерии, перерабатывая лесную подстилку, выделяют небольшое количество тепла. Это не сделает из хижины сауну, но повысит базовую температуру внутри вашей оболочки на несколько критически важных градусов. Теперь поговорим о самом мощном инструменте выживальщика, который весит 50 грамм и стоит меньше $1. Майларовое одеяло, оно же космическое одеяло. Индустрия продает его как магическое средство, но 90% людей используют его неправильно. Они просто накидывают его на плечи как плащ супергероя. С точки зрения физики излучения это бесполезно, если дует ветер. Майлар – это тонкая пленка полиэтилентерефталата, покрытая напылением алюминия. Его задача – отражать инфракрасное излучение. Помните, ваше тело – это ИК-фонарь. В обычном состоянии это излучение уходит в бесконечность. Майлар возвращает до 97% этого излучения обратно к вашей коже. Но есть нюанс. Майлар обладает чудовищно высокой теплопроводностью как материал. Если он касается вашей кожи напрямую, он начинает работать как ледяной компресс, передавая ваше тепло окружающей среде через кондукцию. Идеальное использование майлара в вашей мусорной хижине – это создание внутреннего рефлектора. Вы стилаете внутреннюю поверхность вашей берлоги этой блестящей пленкой. Теперь тепло, которое вы излучаете, не просто поглощается листьями, а многократно отражается, создавая внутри замкнутый радиационный контур. Если у вас нет майлара, используйте любой глянцевый мусор. Пакеты из-под чипсов, разрезанные и склеенные, алюминиевая фольга, даже обрывки строительной пароизоляции. Принцип 1. Зеркальная поверхность для невидимого света. Инженеры НАСА используют этот же принцип для защиты спутников от абсолютного нуля в космосе. Вы используете его, чтобы дожить до рассвета. Важный момент, о котором молчат инструкции – влажность внутри такого кокона. Вы выдыхаете около 40 граммов воды в час. В замкнутом пространстве хижины эта вода быстро поднимет относительную влажность до 100%. И здесь мы возвращаемся к физике из первой части. Влажный воздух проводит тепло быстрее. Поэтому в вашей конструкции должна быть микровентиляция в районе головы. Небольшое отверстие, работающее по принципу вытяжки. Теплый влажный воздух поднимается вверх и уходит, заменяясь сухим, но при этом основная масса тепла сохраняется внизу, у вашего тела. Это тонкая настройка вашей биологической печи. Вы не просто лежите в куче мусора. Вы управляете сложным термодинамическим объектом, где каждый слой листьев – это расчетный коэффициент в уравнении вашего выживания. Вы тратите сотни долларов на химические самогревы и электрические стельки, которые через 3 часа превращаются в бесполезный пластиковый мусор. Маркетологи продают вам уют, но физика предлагает вам теплоемкость. Давайте на чистоту. Ваш самый эффективный аккумулятор энергии в условиях выживания – это обычная литровая бутылка с водой. Большинство считает воду просто ресурсом для гидратации, но для инженера это идеальный теплоноситель. Удельная теплоемкость воды составляет 4187 джоулей на килограмм на градус Кельвина. Это почти в 4 раза выше, чем у воздуха, и в 5 раз выше, чем у алюминия. Литр горячей воды, около 80 градусов Цельсия, несет в себе больше энергии, чем десяток портативных химических грелок. Это ваш бутлегерский радиатор центрального отопления.
Если у вас есть хоть какой-то источник тепла, остывающий двигатель машины, солнечный свет или остатки углей, вы обязаны зарядить этот водяной аккумулятор. Но просто держать бутылку в руках – это термодинамическое расточительство. Чтобы система работала, вам нужно использовать принцип направленного теплообмена. Оберните бутылку слоем ткани, носком или футболкой, чтобы замедлить передачу энергии и не получить ожог. А затем поместите ее в район крупных артерий, в паховую область или подмышечные впадины. Почему именно туда? Потому что здесь проходят магистрали вашей кровеносной системы. Нагревая кровь в этих точках, вы заставляете свое сердце работать как циркуляционный насос, который разносит тепло к мозгу и внутренним органам, минуя остывшие конечности. Но что делать, если внешнего тепла нет? Здесь вступает в дело концепция человеческого теплового насоса. Если ваша вода ледяная, не пейте ее сразу. Вы потратите драгоценную внутреннюю энергию на ее нагрев внутри желудка. Вместо этого засуньте бутылку под куртку. Да, это будет неприятно, но ваша 100-ваттная биологическая печь постепенно поднимет температуру воды от 30 до 34 градусов. Как только вода нагрелась, переместите ее к ногам. Вы только что осуществили перенос энергии из ядра к периферии без лишних затрат калорий, используя замкнутый цикл теплопередачи. Прежде чем мы перейдем к картонному спасению, давайте проверим вашу интуицию в вопросах биологической инженерии. Квиз. Вы находитесь в состоянии сильного переохлаждения. Какой физический процесс в вашем организме является последним эшелоном защиты перед потерей сознания и почему он крайне неэффективен с точки зрения механики? А. Сужение периферических сосудов, вазоконстрикция, для уменьшения градиента температур. Б. Непроизвольное сокращение мышц, дрожь, для генерации кинетической энергии и тепла. С. Увеличение частоты дыхания для насыщения крови кислородом. Д. Пилоэрекция, гусиная кожа, для создания воздушной прослойки. У вас есть 10 секунд. Вспомните, как работает трение и КПД мышц. Правильный ответ – Б. Мышечная дрожь – это отчаянная попытка организма превратить химическую энергию АТФ в тепло через неэффективную механическую работу. КПД этого процесса крайне низок, так как вы тратите огромные запасы гликогена, которые могли бы пойти на работу мозга. Ваша задача как физика – остановить дрожь, не допуская падения температуры ядра ниже 35 градусов. Теперь о самом доступном высокотехнологичном материале в мире, который вы называете мусором – о гофрированном картоне. Индустрия выживания предлагает вам надувные коврики за $200, которые могут проколоться об любую ветку. Картон же – это гений инженерной мысли. Его структура состоит из двух плоских слоев и волнистого слоя между ними. Эта волна создает тысячи изолированных ячеек с неподвижным воздухом. Как мы уже выяснили, статический воздух – лучший теплоизолятор. В любом городе или на заброшенном объекте картон – это ваш кокон. Если вы вынуждены ночевать в машине, не надейтесь на ее железный кузов. Металл обладает чудовищной теплопроводностью. Сталь около 45 Вт на метр Кельвин. Машина без изоляции – это морозильная камера. Вы должны выстелить весь салон картоном, закрыть им окна и даже засунуть плоские листы под одежду, как средневековые рыцари надевали латы. Это не выглядит эстетично, но с точки зрения термодинамики вы создаете многослойный композитный щит. Картон блокирует кондукцию от холодного сиденья и останавливает конвекционные сквозняки. В городе это золотой стандарт выживания, который работает лучше любого спального мешка, если вы понимаете, как распределять слои. И, наконец, геометрия выживания. Холод не уважает ваше личное пространство. Если вы не один, забудьте о гордости. Метод группового сгущения The Huddle – это чистая математика. В геометрии существует понятие отношения площади поверхности к объему. SA делить на V. Чем меньше это отношение, тем меньше тепла вы теряете. Один человек – это большая площадь поверхности, излучающая тепло во всех направлениях.
Группа людей, прижавшихся друг к другу спина к спине или бок о бок, резко уменьшает суммарную площадь соприкосновения с ледяным воздухом. Два человека в одном спальном мешке или под одним общим слоем изоляции, картоном или листьями, выживут там, где двое одиночек погибнут по отдельности. Вы объединяете свои 100-ваттные реакторы в одну общую электростанцию мощностью 200 Вт. Пингвины в Антарктиде используют эту стратегию миллионы лет, постоянно ротируясь, чтобы те, кто снаружи, могли зайти внутрь круга и согреться. Если вы один, примите позу эмбриона. Подтяните колени к груди, обхватите их руками. Вы минимизируете свою площадь поверхности, прячете самые уязвимые зоны с тонкими кожными покровами и создаете максимально компактную тепловую модель. Ваше тело — это крепость, и ваша задача в эту ночь — задраить все люки и сократить периметр обороны до минимума. Физика безжалостна к одиночкам, но она благоволит тем, кто умеет группировать энергию. Ночь — это самый честный судья в мире физики. Когда солнце уходит за горизонт и температура падает до критических отметок, маркетинговые обещания умных тканей испаряются, оставляя вас один на один с законами термодинамики. Индустрия пытается убедить вас, что для выживания нужны газовые горелки и титановые кружки, но ваша главная горелка находится у вас под ребрами. Если ваше тело — это реактор, то еда — это высокооктановое топливо. В этой финальной части мы разберем химию вашего внутреннего огня и сведем все наши физические расчеты в единый алгоритм выживания. Ваша биологическая печь работает на аденозин-трифосфате, АТФ. Каждая калория, которую вы потребляете, это потенциальный джоуль тепла. Но не вся еда одинакова с точки зрения тепловой эффективности. Углеводы – это быстрая растопка. Они дают энергию мгновенно, но сгорают так же быстро, как сухая трава. Жиры – это ваш антрацит. Плотность энергии в жире составляет около 37 килоджоулей на грамм. Это в 2 с лишним раза выше, чем у белков или углеводов. Если вы застряли в холоде, диеты не существует. Вам нужны калории и вам нужны жиры, чтобы поддерживать процесс термогенеза в течение всей ночи. Но здесь кроется одна из самых опасных ловушек для дилетантов. Многие думают, если я хочу пить, а вокруг снег, я просто буду его есть. С точки зрения физики фазовых переходов, это попытка совершить самоубийство. Квиз. Почему употребление снега для утоления жажды в условиях холода является критической ошибкой и какая физическая константа за это отвечает? А. Снег содержит слишком мало минералов, что приводит к осмотическому шоку. Б. Удельная теплота плавления льда – 334 килоджоуля на килограмм, которая требует колоссальных затрат внутренней энергии только на превращение твердой фазы в жидкую. С. Низкая плотность снега заставляет вас тратить больше энергии на жевание, чем вы получаете от воды. Д. Снег вызывает мгновенное сушение сосудов в пищеводе, блокируя приток крови к мозгу. У вас есть 10 секунд. Вспомните, сколько энергии нужно, чтобы просто превратить лед в воду, даже не нагревая ее. Правильный ответ – Б. Удельная теплота плавления льда составляет 334 тысячи джоулей на килограмм. Это энергия, которую ваше тело должно отдать просто для того, чтобы растопить снег внутри себя, прежде чем начнется процесс нагрева воды до температуры тела. Съев килограмм снега, вы фактически крадете у себя столько тепла, сколько ваша печь вырабатывает за целый час интенсивной работы. Вы буквально тушите свой внутренний реактор изнутри. Если вам нужна вода, топите снег на внешнем источнике тепла или грейте его в бутылке между слоями изоляции. Но никогда не делайте это за счет своей внутренней энтальпии. Теперь давайте объединим все, что мы узнали, в финальный протокол Survival Physics. Если вы оказались в зоне экстремального холода без профессионального снаряжения, ваш план действий должен выглядеть так. Шаг 1. Изоляция от стока. Кондукция. Помните о Джеймсе Джоуле и теплопроводности. Ваша первоочередная задача – оторвать себя от Земли. От 30 до 50 сантиметров любого пористого мусора, лапника, картона или сухого мха между вами и планетой. Земля – это бесконечный радиатор, и вы не сможете его перегреть. Вы только сами остынете до его температуры.
Шаг 2. Создание герметичного кокона. Конвекция. Используйте мусорные пакеты, пленку или плотно сплетенные ветки, чтобы остановить движение воздуха. Воздух должен стать мертвым. Набивайте пространство между слоями одежды всем, что создает объем – сухой травой, бумагой, пенопластом. Ваша цель – создать вокруг себя слой неподвижного газа толщиной минимум от 5 до 10 сантиметров. Шаг 3. Радиационный барьер. Если у вас есть майлар или любая фольга, закрепите ее внутри вашего убежища или под верхним слоем одежды. Направьте инфракрасное излучение вашего тела обратно к коже. Вы должны светиться теплотой для самого себя, а не для открытого космоса. Шаг 4. Управление объемом. Стройте убежище строго под размер своего тела. Лишний кубический дециметр объема внутри хижины – это лишние ватты энергии, которые вы потратите впустую. Вы должны едва помещаться внутри своего термоса. Шаг 5. Метаболическая поддержка. Перед сном, если это можно назвать сном, съешьте самый жирный кусок пищи, который у вас есть. Пейте только теплую воду. Если воды нет, топите ее теплом своего тела в бутылке, обернутой в ткань, но не ешьте лед. Шаг 6. Психофизика. Страх и паника – это метаболические транжиры. Адреналин заставляет сердце биться чаще и расширяет сосуды, что ведет к ускоренной потере тепла. Ваша задача – сохранять холодный рассудок, чтобы поддерживать горячее тело. Мозг – самый энергозатратный орган. Он потребляет до 20 Вт в обычном режиме. Не тратьте эти ватты на панику, тратьте их на расчеты изоляции. Выживание – это не борьба с природой, это строгое следование правилам термодинамики в условиях ограниченных ресурсов. Природа не злая и не добрая, она просто подчиняется законам сохранения энергии. Если вы понимаете эти законы, вы перестаете быть жертвой обстоятельств и становитесь инженером собственного спасения. Ваше тело – это чудо инженерной мысли. Оно способно выдерживать невероятные нагрузки, если вы дадите ему шанс и не будете мешать физике работать на вас. В мире, где все может пойти не так, гравитация и термодинамика остаются неизменными. Используйте это. Не ищите спасения в дорогих гаджетах, ищите его в понимании того, как работает Вселенная. Вы – это 100 Вт чистой воли, обернутой в правильную изоляцию. Оставайтесь теплыми, оставайтесь живыми. Физика на вашей стороне. Scientific Survival Sketch. Charcoal and ink on gritty paper. Technical comparison between a large tent and a tiny debris hut. White arrows showing heat dissipation in the tent versus heat density in the hut. Labeled volume to heat ratio. Manual art style. Engineering drawing of a ridge pole branch propped on a stump. Force vectors and degree angles labeled in white ink. Gritty charcoal shading. Background forest floor texture. Technical schematic of rib branches, leaning against a central pole, cross-section view, charcoal and ink, labeled structural skeleton / air pocket framework, deep shadows. Scientific manual art, macro view of dry forest leaves, white circles highlighting trapped air pockets, labeled high R value insulation, 60 cm minimum, gritty hand-drawn texture. Gritty charcoal sketch of a survivor, piling thick layers of pine needles. White ink arrows showing heat flow slowing down through layers. Labeled thermal resistance barrier. Manual style. Technical diagram of a small gap in a debris hut wall. A bold white arrow labeled convection leak / thermal bridge, showing rapid heat loss. Ink notes on paper. Scientific manual illustration for a quiz. A figure on bare frozen ground versus a figure on a 30 cm moss bed. Arrows labeled conduction, ground heat siphon, charcoal and ink. Gritty hand-drawn schematic of a moss floor. Labels pointing to sphagnum moss, porous gas trap. Technical manual style with fine ink lines and deep shadows. Scientific sketch of decaying organic matter under a shelter. Wavy white heat lines rising from the soil, labeled exothermic decomposition heat. Charcoal and ink manual art.
Technical drawing of a survivor wearing a mylar blanket in the wind. White arrows showing heat escaping from the bottom, labeled ineffective radiant shield / convection risk. Gritty texture. Scientific diagram of a human torso emitting infrared waves. Waves hitting a mylar surface and bouncing back. Labeled 97% IR reflection / radiant loop. Charcoal and ink. Gritty manual art. Interior view of a debris hut lined with shiny mylar scraps. White arrows bouncing between walls in a closed circuit. Labeled radiative heat cage. Technical schematic of mylar touching bare skin. A thick black arrow passing through the film labeled conduction loss, direct contact failure. Ink and charcoal on paper. Scientific sketch of a survivor using a cut-open chip bag as a heat reflector. Technical notes on reflective aluminum coating. Hand-drawn gritty ink style. Engineering diagram of a debris hut with a small hole at the peak. White steam rising, labeled water vapor exhaust, 40 grams per hour. Cool air entering at the bottom, labeled O2 intake. Gritty charcoal drawing of a survivor inside a tight debris hut. Thermal map overlay showing heat density, labeled confined space equilibrium. Manual style art. Scientific manual sketch comparing a thermos bottle to a multi-layered debris hut wall. Labels for vacuum versus static air insulation. Charcoal and ink on gritty paper. Technical drawing of the hut skeleton being buried under 2 feet of leaves. White arrows showing rain shedding off the outer layer, labeled hydrophobic runoff. Ink manual art. Gritty hand-drawn schematic of the survivor's head in a shelter, labels for vascular cooling control and microventilation. Technical ink notes. Deep shadows. Scientific summary sketch of the full debris hut assembly. Cutaway view showing the 100-watt biological heater inside. All heat arrows circulating within the core. Manual style. Scientific survival sketch. Charcoal and ink on gritty paper. Diagram of a 1-liter water bottle labeled 4,187 joules per kilogram Kelvin. Comparison chart showing thermal capacity of water versus air and aluminum. Manual art style. Technical manual drawing. A survivor wrapping a plastic bottle in a thick wool sock. White arrows showing regulated thermal diffusion. Hand-drawn on stained paper with deep shadows. Gritty schematic of the human circulatory system. A hot bottle placed at the groin. Bold white arrows showing warm blood pumping to the brain, labeled biological heat pump circulation. Scientific ink drawing of a person's torso. A water bottle tucked under the armpit. Labels pointing to axillary artery heat exchange zone. Technical notes in margins. Manual style. Charcoal sketch showing the thermal transfer from a human core to a cold water bottle. Arrows showing energy migration labeled human-powered heat loading. Gritty paper texture. Technical diagram for a quiz. A microscopic muscle fiber vibrating in ink. Labels for ATP to kinetic energy conversion. 25% efficiency. White sparks representing friction heat. Scientific manual sketch of vasoconstriction. Cross-section of a blood vessel narrowing under cold stress. White arrows showing blood retreating to the core. Deep charcoal shadows. Macro engineering sketch of corrugated cardboard. Labels pointing to sinuous air channels and static gas barrier. White arrows trapped within the cardboard fluting. Manual style. Gritty charcoal comparison between an expensive inflatable mat and a layer of waste cardboard. Arrows showing conduction leak versus static air success. Manual art. Technical drawing of a survivor inside a vehicle. Windows lined with taped cardboard. Labels for blocking metal conductivity, 45 watts per meter Kelvin. Gritty hand-drawn ink style. Scientific sketch of cardboard plate armor tucked under a civilian jacket. White ink lines showing the air gap created between layers. Labeled improvised R-value shielding.
Gritty ink drawing of two survivors huddling back to back. A shared white aura, labeled Collective Thermal Zone. 200 watts combined power. Technical manual notes. Geometry diagram of surface area to volume SA/V ratio, comparing a single cube to a cluster. White arrows showing heat loss per unit, labeled SA/V optimization. Scientific manual art of the fetal position. A human silhouette curled into a ball. White circles protecting the visceral core. Charcoal shading on gritty paper. Technical schematic of a car floor layered with flattened boxes. Arrows labeled conduction block from cold steel chassis. Manual art style with deep shadows. Engineering sketch of a hot water bottle placed at the feet inside a sleeping bag. Wavy white heat lines circulating around the lower limbs, labeled closed-loop bootleg radiator. Scientific drawing of a penguin-style group huddle, arrows showing the cyclical movement from the cold perimeter to the warm core, gritty charcoal and ink. Gritty manual art of a survivor holding a warm bottle against the neck. Technical diagram of the carotid artery heatsink, ink labels on weathered paper. Technical schematic of thermal bridges in a vehicle, black arrows showing cold energy penetrating metal pillars, cardboard inserts blocking the flow, manual art style. Scientific summary sketch of the cardboard cocoon, a survivor with a water bottle radiator in a tight space, all heat vectors directed inward, gritty manual art. Scientific survival sketch, charcoal and ink on gritty paper, a human silhouette labeled biological reactor with a glowing core, white ink arrows showing fat molecules entering and heat energy exiting, labeled 37 kilojoules per gram high-octane fuel. Engineering diagram of a mitochondria cell, stylized as a combustion chamber. Technical labels for ATP production and metabolic thermogenesis. Manual art style with deep charcoal shadows. Gritty manual art, a survivor eating a handful of snow. A massive black arrow labeled 334 kilojoules per kilogram thermal siphon, pulling heat directly from the esophagus into the ice, labeled the enthalpy trap. Scientific schematic of the phase transition from solid ice to liquid water. A graph showing the energy plateau required for melting, labeled phase change energy loss. Gritty ink on stained paper. Technical drawing of a survivor heating snow in a metal bottle over a small candle. White arrows showing heat transfer, labeled external heat for hydration, preserving core enthalpy. Scientific survival sketch. Cross-section of a survivor lying on 50 centimeters of forest debris. White arrows labeled conduction barrier, blocking the ground heat sink. Engineering notes in the margins. Gritty charcoal drawing of a survivor sealing a trashbag cocoon with duct tape. Bolt arrows labeled 0 meters per second airflow. And convection blockade. Technical manual style. Scientific diagram of a survivor inside a tiny debris hut. White ink measuring lines showing minimal cubic volume. Labels for SA/V optimization and heat density. Manual art. Technical manual illustration of a survivor eating a high-fat ration. Arrows distributing energy from the stomach to the vascular core. Labeled lipid combustion protocol. Gritty ink sketch of a human brain. Labels pointing to different zones. Focus, 20 watts energy usage versus panic, 50 watts adrenaline drain. Technical warning symbols. Scientific schematic of a human thermal fortress. Layering mud, leaves and cardboard. White arrows showing the composite insulation R value. Deep charcoal shadows on paper. Gritty manual art showing a survivor's core temperature at 36.6 degrees Celsius. White arrows pushing outward against environmental entropy. Technical gauge illustration in ink. Scientific sketch of the fetal position inside a cardboard box. Arrows showing the radiative heat loop labeled geometry of heat retention. Gritty paper texture.
Technical drawing of a survivor waking up at dawn. A thin white aura surrounding the body, labeled Survival Loop Completed, Positive Energy Balance, Manual Art Style. Engineering diagram of a lipid chain molecule, stylized with flame icons in ink, labels for dense energy storage and metabolic fire, charcoal and ink manual style. Gritty charcoal sketch of a survivor's face showing focus. A schematic of a heart labeled Steady 60 beats per minute, Energy Conservation Mode, Technical Manual Style with fine ink lines. Scientific illustration of the 5 steps of survival physics, a collage of conduction, convection, radiation, volume and fuel diagrams on one gritty page. Technical schematic showing a survivor using a mylar sheet to line a cardboard box, white arrows bouncing off the surface labeled 97% infrared recovery, deep ink shadows. Gritty hand-drawn sketch of a survivor pouring warm water from a bottle into a cup, labels for heat capacity recovery, technical engineering notes on paper texture. Scientific summary drawing. A silhouette of a survivor standing in the frost. A white vector map showing the success perimeter of thermal physics. Charcoal and ink, manual art.